чего начинается кассетный камин? Правильный кассетный камин, как говорят в интернете, должен начинаться с защиты стеночки за ним. Для защиты от тепла мы используем Rockwool Камин Бац. Хороший материал, очень удобный. Ну, не реклама, я просто пользуюсь им. Ну, вот, как видите, этот утеплитель, он более жесткий, чем обыкновенная вата каменная. И у него есть фольгированная сторона. Мы ставим этот утеплитель к стеночке и закрепляем его фольгированной стороной наружу, чтобы у нас эта сама каменная вата не дышала. Для того, чтобы закрепить утеплитель на стенке, я использую довольно нехитрые приспособления. Это нарезанные пластинки металлические и обыкновенный длинный черный саморез. Пеноблоки хорошо держатся, ничего не отваливается, не откручивается. Просто потому, что тут нет нагрузки. Но, возможно, кто-то утеплитель клеит к стенке. Я не пользуюсь клеем. Мне кажется, что более надежно, чтобы было прикручено. Пускай он будет в нескольких местах прихвачен, но мне кажется, это более надежно, чем клей. Хотя, может быть, я не прав. Напишите в комментариях, если вы считаете, что лучше приклеить к стенке утеплитель. Теперь, когда угол затопкой защищен утеплителем с фольгой, можно не опасаться, что его будет нагревать. Хотя, если честно, раньше мы этой фигни не делали. Но, по идее, стенка не горючая, что ей может стать? Но все-таки эта фольга улучшает. Когда тепло будет идти внутри тепловой камеры, если фольги не будет, часть этого тепла будет съедаться на эту стенку. Когда здесь будет утеплитель фольгированный, то он будет отражать еще от себя тепло. И все это тепло устремится направленным потоком в решетки, которые будут у нас. Поэтому я все-таки рекомендую стеночку за камином утеплять. Но обязательно делать это нужно с фольгированным утеплителем, потому что если вы поставите обыкновенный утеплитель, который не защищен фольгой, то от него будут постоянно лететь микрочастицы вот этой каменной ваты, и вы будете дышать этим всем очень-очень вредным на самом деле. Пыль это очень вредная, поэтому нужно всю вату закрывать. Не только на каминах, а везде, в принципе, на стройке. Когда вы делаете с применением каменной ваты что-то, нужно помнить, что вся вата должна быть обязательно закрыта. Вата не должна дышать ни в коем случае, ни в коем случае. Поэтому рекомендую делать вот так. Хороший очень способ, много раз проверенный, зарекомендовавший себя вот так вот. Теперь, когда стеночка у нас надежно защищена, будем ставить на место топку. Топка на самом деле тяжелая, караул, ребята. Но мне повезло, она на ножках. Вот у нее там ножки есть. На колесиках. Поэтому я ее могу вот так вот легко одной рукой туда-сюда катать. Но все равно двигать, конечно, приходится, чтобы направление менять. Ну а так вообще, то, что у нее колесики, это просто чудо чудное, диво дивное. Потом их надо будет заменить на ножки, но я все это покажу вам дальше, когда будем делать дальше. Сейчас буду ставить топку на место. Нет, вру, что? Какую нафиг топку? Сейчас нужно все стыки проклеить алюминиевой фольгой. Без этого тоже нельзя. Сейчас вот проклею стыки, а вот уже после этого буду ставить топку.